Сейчас, извините, я произведу несколько неприятных звуков. Воздух, который выходит из шарика. Игрушки для собак. Утка. Курица. Ужасно. Во всех этих случаях шум образуется примерно по одному и тому же принципу. Воздух очень быстро проходит через узкое место, завихряется, плюс стенки вибрируют. Ну, результат вы слышали. Почему я об этом рассказываю? Потому что точно так же возникает храп. Мы разобрались, откуда он берется и что с ним делать. Это ожирение и сужение дыхательных путей. Это огромные миндалины, которые могут просто практически закрывать просвет в глотке. Алкоголь, курение тоже ситуацию добавляют, потому что это расслабляются мускулатуры под воздействием алкоголя, а курение дает дополнительный отек тканей и, соответственно, теряется тонус. Самый известный в России специалист по храпу доктор Роман Бузунов объясняет, может быть масса причин, по которым стенки дыхательных путей начинают неприятно вибрировать. С каждым конкретным случаем должен по-хорошему разбираться специалист. Но добиться облегчения симптомов можно попробовать при помощи устройств, которые есть в свободной продаже. Мы решили проверить несколько средств от храпа, которые широко рекламируют в интернете. Испытатели – добровольцы разного возраста и комплекции. Дмитрий – поклонник нашей программы, 32 года, вес 84 килограмма. Ему мы выдали пластырь от храпа. Работает он так. Когда носовое дыхание затруднено, заложен нос, вдыхаемый воздух завихряется и заставляет биться друг от друга дыхательные пути и небный язычок. Пластырь приподнимает крылья носа, воздух проходит свободнее, храп исчезает. Ну, по крайней мере, должен. Павел, тоже наш постоянный зритель, 29 лет, вес 78. Ему специальная капа. Она фиксирует язык, чтобы он не западал вглубь носоглотки. В таком положении язык не бьется ни о небный язычок, ни о дыхательные пути. Саша – корреспондент чудо-техники, 28 лет, вес 110 кило. Будет тестировать браслет антихрап. По задумке производителя, когда человек храпит, гаджет через встроенный микрофон улавливает звук и бьет электрическим разрядом. Человек переворачивается и перестает храпеть. И Валера, сотрудник редакции, 49 лет, вес 115 килограммов. Будет спать с бандажом на голове. Когда человек лежит на спине, рот непроизвольно открывается. Нижняя челюсть может сдавливать дыхательные пути, вызывая неприятные вибрации. Нейлоновая повязка держит рот закрытым, не давая храпеть. Оценить эффективность попробуют самые близкие невольные слушатели – жены. Мой муж храпит очень много. За 13 лет, сколько я его знаю, я думала, что я смогу к этому привыкнуть. Но он может меня удивить. Если я не усну раньше него, я не усну вообще. Если бы давали Оскар за храп, муж стал бы первым лауреатом. Но церемонию он бы проспал. За холостяком Валерой будет следить цифровая видеокамера с режимом ночной съемки. У нее есть микрофон и датчик звука. Как только наш герой захрапит, камера включится и все зафиксирует. Что же лучше, расскажем совсем скоро. Конечно, храп – это не только неприятно, но и опасно. В тяжелых случаях дыхательные пути сжимаются так, что не пропускают воздух. Дыхание останавливается на 10, 20, 30 секунд до 2 минут. У человека может отмечаться вот те же там 500-600 остановок дыхания за ночь. Человек из 8 часов может 4-5 часов вообще суммарно не дышать. И это вызывает огромные проблемы. Это называется синдром обструктивного апноэ сна. Из-за недостатка кислорода страдают почти все системы организма. А потом еще недоспавший человек плохо себя чувствует днем. Ладно, просто на собрании совещаний. А если он за рулем автомобиля? А если это водитель, который перевозит в автобус с детьми? У нас 20% всех дорожно-транспортных происшествий связано с засыпанием за рулем. И по статистике приблизительно каждое второе засыпание за рулем связано с синдромом обструктивного апноэ сна и тяжелейшей дневной сонливостью. Мощное оружие в борьбе с апноэ – специальный СИПАП-компрессор. Он помогает дышать, подавая воздух через маску. Пенсионерка Эльвира Борисовна при помощи этого прибора наладила сон, хотя до этого мучилась больше 10 лет. Я просыпаюсь, вот действительно какой-то такой вот, как будто бы вот ужас, что-то такое вот со мной неприятное творится, очень высокое давление, когда замеряю, спать не могу.
Терапевты прописывали лекарства от гипертонии, но помогали они слабо. И только сомнолог сумел понять, что ткани дыхательных путей потеряли тонус, начали смыкаться во время сна, нарушая приток воздуха. И надо его наладить. Воздух расширяет дыхательные пути и не дает воспадаться. Аппарат ШАМ считывает, какое давление в дыхательных путях и насколько надо поднять уровень давления, чтобы раскрыть дыхательные пути. И постоянно всю ночь за этим следит, чтобы дыхательные пути не спадались. Вот так я им теперь с ним и сплю. Ну как, лучше с ним спать или без него? Да, намного лучше. Я ночью не просыпаюсь теперь. Ну а как там наши храпуны-испытатели? Жены пока недовольны. 4-й день эксперимента. Браслет иногда помогает, а иногда нет. Бессонные ночи продолжаются, мама дорогая. 3 часа утра. Нанотехнологии в работе. Подождем. А пока еще об одной не очень широко известной причине храпа. Многие родители умиляются, слыша звуки, производимые их детьми во сне. Чаще всего этот храп вызван насморком и быстро проходит. Но если он стал постоянным, надо обратиться к специалисту, потому что недостаток кислорода во сне вредит развитию ребенка и может говорить о разрастании аденоидов. Когда 3-летний Олег начал сильно храпеть, мама Екатерина не стала медлить и сразу обратилась к лору. И во сне храпел, и в течение дня он подсапывал, был гнусавый голос, то есть голосок у ребенка изменился. Оказалось, это именно аденоиды, которые надо удалять. Сейчас это делают, кстати, не так болезненно и почти вслепую, как раньше. По разным данным, эффективность вот этой обычной стандартной аденотомии, она была невысокой. Рецидивы случались по разным данным от 20 до 40 или даже до 70%. И поэтому в народе в эту операцию верить перестали. Теперь применяют эндоскопию под наркозом. Доктору все видно, пациент не страдает, а ненужные ткани удаляются прицельно и надежно. И уже был эффект, уже, можно сказать, на следующий день я услышала, что мой Олежек спит спокойно. Я даже удивилась. Как же так? Он вообще спит? Я даже испугалась, спит ли мой малыш. Я подходила и прислушивалась, но я не слышала этого храпа. Нам пора подводить итоги эксперимента. За 7 ночей пластырь от храпа ни разу не помог. Все как было, все так же и осталось. Спать с ним невыносимо. Что? Муж стимулирует привычными способами. Не принесла облегчения и капа, которая фиксирует язык. За неделю никакого эффекта не появилось, я ничего не заметил. Я сомневаюсь, что что-то изменится через 2-3 недели. Нулевой результат и у бандажа. Валера отмечает, что повязка только мешала. Испытатель постоянно просыпался, чтобы ее поправить. Труднее было заснуть, поэтому сказать, что улучшился сон, я не могу. Он точно не улучшился. Неплохо показал себя браслет, который бьет током. Испытатель Саша действительно менял положение тела, когда начинал храпеть. Но удовлетворения нет и у него. Штука была довольно эффективной. Несколько раз, когда Саша начинал храпеть, штука, видимо, пускала разряд, он переворачивался. Но в то же время эта штука реагировала на другие источники звука, в частности, на дочь, которая просыпалась ночью, и прежде чем ее убаюкать, включить свет, понять, что происходит, где-то секунд 30, не переставая, этот браслет шарахал током. Было очень неприятно. Итак, наши выводы. Самолечением заниматься не стоит. Если вас беспокоит храп, обратитесь к сомнологу, который поможет выявить и устранить причину неприятных звуков. И тогда по ночам в вашем доме воцарятся тишь и покой.